дарила мне розы. Я озвучиваю, потому что у нас в машине нет музыки. Розы пахли полынью, знала все мои песни, шевелила губами, исчезала мгновенно, не сидела в засаде, никогда не дышала тихонько в трубу. Мы скрывались в машинах. Мама, музыку делай. Это все порт Павлова. Да ясно. Целый город. Кому там хорошо будет слышно? Это порт. А он корабль какой. А потом было лето. А что вот то? Мам, посмотри, что то? Какие-то резервуары. Мам, вот то что? Да. Мам, тебе хорошо? Да. Вот это мощь. Ой, как красиво мы поехали. Какой Юля мост. Да, смотри, как мы красиво поехали. Вот так, сверху, Юля, вот сюда. Смотри, вот сюда. Вот туда. Ты не видно, Сибирила. Смотри. Там не видно. Из-за перил не видно. Каталина. Потому что я нужна тебе. Я укрою твое плечо, чтоб не думать ни о чем. Просто быть с тобой. Я сегодня не уйду. И для всех я пропаду. Ты, кроме Юли, если будешь по нему ездить, еще смотри знаки. Потому что то на улицу выходил. Вот это наше. Каждый день с тобой. Right. Follow the signs for
нужна. Я нужна тебе. И счастливый календарь мы с тобой откроем, чтоб его до конца листать. И я знаю, что теперь нас на свете двое, и могу я тебе сказать. Попала она на круиз-контроль, а так я ночью езжу, то есть ногами ничего не делаю, она сама едет. Такую скорость она держит, которую она нужна. Да. Типа как автопилот, я знаю. Неважно, в гору будет, вниз, одну и ту же скорость. Да, мы объехали ту загруженную. Что? А вообще, а ночью? А я не знаю, я ночью... А вообще? А, да. Да? Меньше? Да, это я не знаю, а то, которое еду, да. Час я еду. А вот резервуары какие-то. Наверное, нефть перекачивают, которые привозят. Да, да. Огромный порт. Еще там много. Океан. Вот это там морской.